Добрый день, друзья! Сегодня я наконец-таки вас познакомлю с этим маленьким азиатиком. Я вам уже его показывала на одном видео. После того, как приехала, показывала его на полочках. Ссылку на это видео я оставлю в правом верхнем углу экрана. И еще сейчас ставлю небольшое видео, которое я сразу снимала, когда его получила. А получила я его за 2 дня до отъезда, 25 августа. И после этой вставочки я вам расскажу, что произошло за эти почти 25, да почти за месяц уже, что с этим малышом произошло и что я с ним буду дальше делать. Сегодня получила вот такую маленькую орхидею в цветочном центре Камелия. Они у нас начали заказывать именно для своих подписчиков в группе WhatsApp орхидейки азиатов в размере, вот я получила 1,7, а были еще, кто-то заказывал 2,5 размерчик, там просто другие орхидеи. Этот фаленопсис был только в размере 1,7. Название вот здесь есть написано, и я вам еще напишу это название внизу экрана. Малышка очень сухая, даже мох весь высохший. Но у нее есть вот здесь раскукленные корни, внизу есть раскукленные корни, вот они. Здесь растет молодой корешок, вот прямо от шейки. На листиках, бирочку сейчас я уберу, на листиках пятнышки, это, наверное, поставщик обрабатывал перед отправкой. Что нужно сделать с таким малышом? Его, конечно, нужно потихонечку начать отпаивать. Очень он сухой, корни сухие. Водичку я возьму от 28 до 32 градусов. У меня получилось там почти 31 градус. И потихоньку буду отпаивать такую малышку. Причем водички дам сначала немного, потому что если дать сейчас такому малышу очень много воды, то он может просто порвать листики. Так, немножко налью, сюда чуть-чуть подолью воды и дам постоять вот так минут 15. Даже не за 15, а за 5 минут весь мох пропитался водичкой, корни стали зеленые, всю воду я из поддончика убираю. Обязательно нужно протереть листики зеленым дегтярным или табачным мылом. И ставлю орхидейку теперь под искусственное освещение. Она у меня будет стоять и привыкать к атмосфере в моей квартире. На этой вставочке было видно, что у него маленький был листик, совсем вот этот маленький листик. За этот месяц он дорастил такой вот большой лист. Вот этот корень, который я вам показывала, он аж вылез уже из горшочка. И теперь я, как всегда, таких маленьких азиатиков пересаживаю в перлит. За то время, когда меня не было, его поливали 2 раза, просто в этом же горшочке опускали вот так водичку, он напитывался там 10-15 секунд водой, ставили опять в поддончик, он просыхал. Все, я его, ну не я, там дочка его поливала буквально 2 раза. Сейчас я его извлеку из этого горшка, мы снимем весь мох с него, посмотрим, что у него там с корнями, и пересажу в перлит. Недавно показывала вам видео, тоже малыши были 1,7, они у меня были пересажены в перлит и 3 месяца росли в перлите, и я вам показывала, какие уже корни наросли у таких же точно малышей. И опять же ссылочку на это видео, подсказочку оставлю в правом верхнем углу экрана, вы сейчас все увидите. Давайте заниматься с этим малышом. Он легко извлекается из твоего стаканчика. Вот уже даже раскуклились корни. Даже в этом мхе вот начали уже расти. Но для того, чтобы снять безболезненно этот мох, не отрывать сейчас эти корни, я специально приготовила водичку теплую, как всегда. Помните, что вода должна быть 28-32 градуса. Я просто опущу его вместе с корешками и мхом в стаканчик, потому что мокрый мох просто лучше отделяется, и мы не пораним корешки у него. Неважно, что он сейчас напитается водичкой,
Это буквально там вот 10 секунд, он уже стал очень влажный. И сейчас будем снимать этот мох и смотреть, какие у него корни. Давайте, наверное, попробуем это сделать пинцетом. Моховые стаканчики, они всегда очень плотно набиты. Прямо такие тяжелые. Ну, предчувствую вопрос. А зачем же снимать этот моховой стакан, если корни наращивал он хорошо, и можно его оставить и дальше в этом стаканчике, пусть растет. Но мне как-то привычней и удобней наращивать корни таким малышам в перлите, потому что там я все-таки могу контролировать полив. То есть больше, меньше, суше. И одновременно приучать уже такую маленькую растюху к пересадке в керамзит. Поэтому весь мох я убираю. Стараюсь не затронуть и не повредить уже раскукленные корни. Очень часто пишут мне, что такие малыши не выживают. Ну или приходят очень засушенные и неправильно начинается отпаивание таких малышей. Они или гноят корни, или наоборот высыхают. Вот я все делаю последовательно. Сначала даю ему, даже если бы я не уехала, я бы ему все равно дала постоять в этом моховом стаканчике недельки 2. Потом бы точно так же разобрала. Здесь просто по времени получилось дольше. Потом точно так же бы разобрала его и пересадила в перлит. Обычно у таких малышей очень мало корней. Иногда приходят там с 2-3 корешками. И очень сложно нарастить этим малышам корни. Поэтому я стараюсь именно нарастить таким малышам корни в перлите. Ну а этот, кстати, ну может быть он уже и у меня так корни раскуклил и нарастил тут немножко. Ну, судя по этому корню, который был маленький, а сейчас он уже такой большой, он наращивал корешки. Может быть, это действительно была просто хороший малыш. Смотрите, какие корешки. Для такого малыша это прекрасные корни. Так. Я бы, конечно, убрала этот весь мох. Ну, пойду его сейчас промою. И постараюсь мох, ну, конечно, без фанатизма, но весь убрать. Но, по крайней мере, мы с вами видим, что здесь тоже все корешки. Вот один корешок начал рост. Здесь также не закуклились и тоже продолжают расти. Ну, корни хорошие, ни черноты нет. Ну, это я не считаю чернотой для малышка. Да, это даже мох к нему приклеился. Здесь, да, все хорошо у него. Прям я очень рада. Это единственная растюха, за которую я очень переживала. Потому что представляете, что такое уехать и на 2 недели бросить такого малыша без присмотра. Ну все, сейчас пойду мох промою под струей водички. Я его, конечно, уже обрабатывала, протерла зеленым мылом. И пересадим в перлит. Хороший малыш. Я промыла малыша под водичкой. Там, где мох прирос к корню, отрывать не нужно, потому что можно просто повредить корешочки. Поэтому такой мох я оставила. Когда я промываю и когда держу таких малышей в руках, я никогда стараюсь не притрагиваться к раскукленным корням.
И после того, как вы его промыли, у малыша просто это обязательно нужно сделать, промокнуть все пазухи. Обязательно промокнуть точку роста, прям под всеми листиками. Даже можно листики от водички протереть. Убрать обязательно всю воду. Малыши очень любят все сгноить. И очень быстро это делают. Так, вот здесь есть кусочек, маленький кусочек сухого корешка. Вот этот корешок я отрежу. Но не до живого, а просто уберу эту маленькую гнилюшечку. Так, и такого малыша я буду сажать вот в такой перлит. Показываю вам еще раз. Агроперлит. Здесь он с внешней стороны очень крупный, а с другой стороны, если мы возьмем, здесь такая мелкая-мелкая от него пыль. Вот эту пыль обязательно нужно просеять. Если будете сажать с такой пылью, то корни просто все задохнутся. Поэтому берем крупное сито и просеиваем. У меня есть уже просеянная фракция, поэтому я буду сразу сажать в просеянную фракцию. Такой же маленький стаканчик, просто он более плотный, хорошо стоит. Меряем. По размеру корней все нам подходит. Этот корешок, который рос воздушным, так его и оставляем. И засыпем перлитом. Перлитом засыпаем сухим, потому что с мокрым перлитом он ко всему прилипает. Вот видите, сразу прилип к мокрым корням. Вот как он прилипает к мокрым корням. Такой стаканчик требуется не очень много перлита. Вот, собственно говоря, и все. Очень хорошо, что у нас остались в перлите видны корни. Поливать мы будем, опять же, смотря на корни. Обязательно всегда смотрим на корни. Первую неделю я буду смотреть на эти корешки и поливать их только когда они немножко станут серые. Немножко. А потом, в зависимости от того, сколько он проживет у меня в стаканчике с перлитом, буду смотреть. Буду его приучать к тому, что корни буду обязательно все просушивать. Сейчас перлит сухой, поэтому, а корни влажные. Он же еще не привык к абсолютно сухому содержанию, поэтому я чуть смочу перлит. Ставлю его в поддончик. И буквально несколько пшиков делаю из брызгалки. Все, и так оставляю до просушки. Я недавно вам рассказывала, как я определяю мокрый перлит, сухой перлит. Вот сейчас он сухой. Видите, они, перлитинки, отделяются опять же друг от друга. А когда его, если намочишь, они прямо склеиваются. И это видно. Поэтому, как определить мокрый или сухой перлит, это понятно. Но все равно наше особое внимание – это на корни. Посмотрим, как он примет такую посадку. Ну, думаю, что хорошо. Понаблюдаем за его корнями. Посмотрим, как он будет расти. Быстро, не быстро. Сколько ему придется расти в этом стаканчике? Месяц, два, три. Потом пересадим уже в керамзит. Ну, впрочем, как всегда, вся история о малыше. А потом будем к весне ждать, что, может быть, он зацветет. Есть малыши, которые зацветают. Прямо буквально месяцев через 8. Но раньше никогда у меня не получалось, чтобы зацвел там через 3 месяца. Нет, такого не было никогда. Единственный сапфирчик, который действительно зацвел через 5 месяцев. Обычно такие малыши зацветают где-то через 8 месяцев.
Но так как я вам все показываю последовательно, но не каждый, конечно, шаг, но все-таки стараюсь показать всю историю малыша. Если вам интересны такие истории, не забывайте нажать на колокольчик, вам будут приходить оповещения о новых видео, вышедших на канале, и вы обязательно проследите всю историю таких малышей. А сейчас я его поставлю просто в стаканчик без воды, он будет у меня вот так стоять, поставлю его под хорошее освещение. Если корни начнут прорастать сквозь перлит, добавлю туда небольшое количество керамзита. И пусть стоит малыш, и пусть растет, и пусть нас радует. До новых встреч, друзья!